Я был рожден в Герате, на заре, чтоб научиться шахматной игре, чтоб черно-белых клеток череда вела меня к победам сквозь года. Я постигал за костяной доской науку жизни, право, день-деньской. Была она обманчиво легка, к сражению приготовились войска, где во главе султан иль падишах на боевых неистовых слонах. Ферзи-визири подле тех владык и конница у башен крепостных. И замер перед битвою игрой отчаянной пехоты тесный строй. Конечно, будет первой эта рать безропотно на поле умирать. Мы хитроумие свое пускаем в ход, атака, оборона и отход. Ловушек в них раскидываем сеть. Конечно, в ней врагу не уцелеть. А чтоб легко захлопнулся капкан, мы на любой решаемся обман. Кто в ложных жертвах больше преуспел, тот выиграл, таков царей удел. Любой ценой противника разгром, а убыль войска снова соберем. Не так ли в поле жизни, где султан, везде и всюду господин обман? Ему мы служим, а какой в том прок, когда один в конце концов итог? И битвы, и героев в тлен и прах всемилостивый превратит Аллах. Жизнь — только миг за шахматным столом, где смерть с тобой садится игроком, где наперед известен результат. Как ни хитри, получишь шах и мат. У вечности в мешке, увы, внутри все вперемешку, пешки и цари. Так стоило ль рождаться на заре, чтоб научиться шахматной игре? О, жизнь, зачем премудрости твои? Постиг в конце концов я Навои. На все вопросы есть один ответ. Коль нес по жизни ты добро и свет, на счастье людям из того мешка засветится в ночи твоя строка. И робко озарит кому-нибудь не шахматный, а настоящий путь. А значит, объявить и шах, и мат судьбе своей сумел я, о Герат!